Привет, всем доброго здоровья. Итак, продолжаем ремонт двигателя. И вот поступили запчасти. Текстолитовой шестерни не оказалось, так как я заказывал. Будем ставить эту. Вот комплект прокладок. Есть на весь двигатель. Шатунные втулки. Сальники клапанов и вот эти шайбы. Видите, толстые шайбы. Набивка под гильзы, кольца, направляющие втулки. Ну, естественно, сальники. Мотозаплотнительные манжеты для масляного фильтра. А также поршневая группа. Поршневая группа канатов. Вот гильзы. Поршневые пальцы. Вот, упаковано по высшему стандарту, чтобы не побилось, не поломалось. И вот достаем. Внутри там дальше кольца. И нам осталось для продолжения работы, для сборки двигателя, нам осталось сделать подготовительные такие работы, как заменить шатунные втулки, заменить направляющие втулки на головку, заменить клапана и в общей сложности сделать ремонт головок. А также все. Вот мы блок установили на стенд, и для продолжения работы нам обязательно нужно все, вот мы помыли, а все эти посадочные места под прокладку головки, а также и под гильзы, все нужно до блеска зачистить, а тогда уже продолжать работу. Коленчатый вал мы взяли со второго двигателя, так как там размер шатунных нормальный, коренных 0,25. И после шлифовки мы посмотрим, что получилось. А в принципе второй двигатель покупали из-за того, что думали, что коленчатый вал, там уже последний ремонт, предпоследний, уже, наверное, не подвергался шлифовке, потому что не было давления и стук. Но я вам скажу, для продолжения работы также давайте вернемся на несколько назад, а именно на те кадры, которые я в конце видео, в первой части, при монтаже видео упустил по техническим причинам, чтобы было понятно, что и почему. А то были некоторые вопросы, почему же стучал двигатель. Итак, продолжаем. И вот смотрим, мы разобрали второй двигатель, тоже застучавший. Поэтому его приобрели недорого. В расчете, что здесь коренные вкладыши стоят 0,25, а шатунные нормальные. Но двигатель стучал. А причина одна и та же. Я 3 поршня тоже еле выпрессовал. Они кольцами доставали до износа, и кольца уже не пускали поршня. И поэтому и двигатель и этот стучал. А если двигатель стучит, все, сразу думают на коленчатый вал. Но коленчатый вал мы, если вот проворачиваем все шейки, что коренные, что шатунные, они не застуканные. Они все, но есть износ. Его нужно шлифануть, потому что здесь есть износ маленький. Вот в чем дело. Давление в этом двигателе было, но двигатель застучал. Значит, что думают? Коленчатый вал. Также и в первом двигателе. Но там плюс ко всему еще не было давления. Вот что бы вы подумали. Нет давления, и двигатель застучал. Все, коленчатый вал. В какой переделке был этот двигатель. Все посадочные места, подкоренные подшипники, все наварены. Видите, вот здесь. Все. Это ж надо. Все наварены, видите, даже по краям еще справа и слева не убрали эти отливы. И теперь нам осталось этот блок помыть. Но перед мойкой обязательно я закрываю все масляные каналы, отверстия под масляные каналы насоса
и также коренных вкладышей. Для чего? Для того, чтобы примойки и продувки уже оттуда, где под гильзами вот тот песок был, чтобы он не попал в канал. Мы каналы, конечно, все равно будем продувать, но тем не менее, если песок туда попадет, он оттуда уже его не убрать. А также открутим все гильзы, которые я фиксировал, и выпросуем. Вот такая наставочка. Наставочка это на Волгу, на ГАЗ-53, а это на Москвич. Видите, она чуть поменьше. Здесь 82, здесь 92. И мы устанавливаем эту наставку, направляем и с помощью молотка выпрессовываем. Но это, я думаю, не стоит показывать. И я так думаю, что вот эта гильза, которая уже откололась, это хотели, наверное, выпрессовать, заменить поршневую, и у них не получалось, и поэтому оставили все так, как есть. Подбросили кольца, и на этом все. Итак, продолжаем далее. Когда мы блок помыли, далее смотрим, у нас обнаружилась одна картинка. Вот видите, вот такие детальки мы нашли. Сразу их не было видно, когда почистили. И это означает, что под бугель была подложена фольга. Вот я просто две нашел, где они стояли. Такой мотор был грязный, что я не могу определить. И при сборке мы будем на это обращать внимание. И что это означает? Что либо в плюсе был прошлифован коленчатый вал, либо блок, а именно вот наварили и в минусе проточили. Но это мы в процессе работы все посмотрим. Каждый бугель мы будем отдельно затягивать. Итак, продолжаем далее. А далее мы подготавливаем блок к установке гильз и головки. Видите, вот здесь зачистили. Еще чуть-чуть подправим. Потом и одну мы сторону уже почистили. И сейчас посмотрим на вторую сторону, что у нас там делается. Вот. И чистим мы вот таким вот образом, шабликом, и прям миллиметр за миллиметром. Это под прокладку, а под гильзы мы вот тоже вот этим вот так берем и вот так сдираем вот тот весь ту накипь. И обязательно после чистки мы будем обращать вот на это внимание, какая здесь поверхность, какое посадочное место. Бывает так, что коррозия проедает, тогда нужно что-то делать, либо наваривать, либо зачеканить. Но это мы потом посмотрим. И продолжаем далее чистить этот блок. И вот смотрим, посадочные места под гильзы уже почищены, и они не тронуты коррозией. Только нашего коррозии. И казалось бы, можно было бы уже устанавливать и коленвал, и гильзы, но у нас по ходу обнаружилась еще одна причинка, из-за которой мы не можем это сделать. А это вот одна шпилька, нету резьбы, и вот вторая. Здесь немного лучше, но все равно ее нужно заменить, эти две шпильки. Как мы это будем делать, сейчас посмотрим. Вот попробуем. Мы 10 минут назад ВДшкой уже обработали поверхность. И еще. И попробуем, что же у нас здесь получится. Но мы закрутили здесь две гайки от головки автомобиля «Москвич». Почему? Потому что здесь, во-первых, грань на 19, они выше. И получается, если мы две гайки скрутили, они плотно будут держать. И пробуем. О, а это у нас легко пошла. Даже от удивления. Ну ладно, мы эту открутим. А это как попробуем. Вот, и это пошла. Нет, это гайка пошла. Значит, если не идет, сейчас мы придумаем, что дальше. А дальше смотрим. Это пошла, потому что здесь воды не было. Видите, она вся в масле, поэтому она и у нас хорошо вышла. Ну, а это, если не идет, мы опять ПДшкой сделали и вот так
шпильки будем стучать, чтобы ВДшка туда проникла и по резьбе, чтобы оно с места. И берем за нижнюю гайку, так как верхняя, видите, она у нас проворачивалась. И берем трубу. Не находит. Ну попробуем за 2 гайки. А у нас опять идет верхняя гайка. Тогда мы сейчас опять нижнюю затянем, а верх вот. И так. Еще притянем нижнюю и будет верхнюю с нижней и пробуем вот таким вот образом. Нужно медленно, чтобы гайку, саму шпильку не сорвать, потому что если мы ее сорвем, это уже будет трубодело. Итак, давайте еще постучим сейчас. Или в противном случае нужно будет вот здесь нагревать. Вот смотрите, со стуком у нас ничего не получилось. Тогда мы это место, где прикручена шпилька, будем нагревать и опять герметь этой ВДшкой и ждать, пока подействует, и тогда уже откручивать. И сейчас посмотрим. И вот смотрите, и лишь после того, как мы нагрели, запырскали ВДшкой, опять молотком постучали, и только после вот таких операций мы сначала немножко типа откручиваем, а потом обратно типа туда-сюда закручиваем. Аж тогда у нас уже сдвинулось, и то идет туговато. Мы сейчас несколько раз будем туда и сюда. И с каждым поворотом все больше и больше эта шпилька откручивается. Вот. Сейчас мы ее чуть-чуть обратно. Еще туда ВДшка, чтобы она хорошо разъела. И уже у нас шпилька, будем считать, что уже готовая. И мы, естественно, будем ее менять. Вот смотрите, какая ситуация. Как только мы по чуть-чуть откручивали, закручивали, блок поспел, и уже далее, видите, идет все со скрипом. Мы, может, на один оборот повернули, а дальше опять такая же туго-туго. Значит, мы сейчас опять нагреем, и быстренько нужно ее открутить. И вот смотрите, даже после таких вот процедур, и эта шпилька тоже, смотрите, как идет. Видите? Это ж мы нагрели, постучали, запырскали. Все. Я не знаю, при собранном двигателе вообще, как эту шпильку можно будет открутить. И обязательно нужно... Вот, сейчас она дальше пойдет, не будем акцентировать. И обязательно нужно чувственно, резко не дергать, потому что можно шпильку обломать. Итак, сейчас мы ее демонтируем. Со скрипом, со свизгом, но она пошла. И если мы присмотрим, видите, здесь присутствовала вода. Как это так? О, видно, да? Водичка присутствовала, поэтому она так и шла. И таким же образом мы 2 гайки накрутим, и таким же образом будем закручивать эти шпильки. И с блоком у нас уже все готово. А теперь у нас блок готов. Хотя шпильки еще не пришли, но это нам не помешает. И можно смело устанавливать гильзы. И перед установкой каждое посадочное место нужно ветошью, смоченной в бензине, обезжирить. Все 4. Потому как мы заливали здесь и ВДшку, и стучали. А также обезжирить и сами гильзы, где будем устанавливать медные кольца. Для чего? Сейчас посмотрим. И каждую гильзу, и каждый поршень мы обозначили. Вот, к примеру, этот первый. Вот мы на гильзе тоже где-то вот первый. Либо карандашом, либо нацарапать. И теперь устанавливаем бронзовые эти колечки медные.
и будем устанавливать гильзу. Как сейчас посмотрим. Вот мы гильзы тоже обезжирили. Для чего? Для того, что мы будем герметиком смазывать. И установили медное колечко. Колечко я устанавливаю в этом выпуклой стороной к гильзе. И теперь устанавливаем гильзу в блок. Устанавливаем оправочку, той, которую вы прессовывали, и запрессовываем. Все, гильза у нас готовая. Теперь таким же образом и все 4 гильзы мы установим. И потом зафиксируем. И вот у нас 4 гильзы уже готовые. Я говорил, вот шпилька еще нет. Мы закрутили старую, которая здесь легко шла. Она здесь хорошо пошла. Мы временно пока зафиксировали и приступаем к установке других 4 гильз. 5, 6, 7, 8. И таким же образом мы установим сейчас и эти гильзы. Да, и продолжим. С этим двигателем какая-то напасть. Мы отсюда 2 шпильки открутили и смотрим на другую сторону. А здесь тоже те же самые шпильки. Видите? Здесь плохая резьба. И на этой уже тоже. Но сейчас будем и эти откручивать. Попробуем таким же образом. Да, мартышкин труд. Ну что поделаешь? Нужно делать так, как нужно. И вот гильзы у нас установлены. И я вам скажу, вот эти шпильки с этой стороны, с той стороны сорваны. Это ребята так боролись с течью воды с подголовки наружу. Говорят, не затянута головка. Вот и они тянули. И теперь дальнейшее, когда у нас гильзы стоят за походом, у нас уже нужно устанавливать коленчатый вал. Но коленчатый вал мы установим только после того, как снимем старую набивку и почистим коленчатый вал. Он как раз уже пришел после шлифовки. Вот он, наш коленчатый вал, прошлифован. И как обычно здесь устанавливает, что здесь у нас, значит, коренные 0,50, шатунные 0,25, что и следовало ожидать. Но мы так это не оставим, потому что нужно раскрутить все пробки на шатунных шейках и, конечно же, почистить, потому как, если видите, сколько здесь грязи. Нужно все почистить, помыть и продуть, а после того, как установим набивку, вкладыши, тогда уже устанавливать коленчатый вал. Но мы на мойке и чистке останавливаться не будем. Итак, продолжаем далее. Устанавливаем набивку. И обязательная процедура после шлифовки вала, это берем сверло и даже вручную вот так убираем острые края с отверстий. После шлифовки образуются острые края. И так на всех каналах. Это обязательно. И вот смотрите, что у нас после чистки. Видите, какой влог. Ну, а теперь продолжаем далее. Устанавливаем коленчатый вал. Да, чуть не забыл. И, конечно же, после такой процедуры нужно обязательно взять нулевочку наждачной бумагой и еще подправить каждое отверстие заусеницы. И потом, конечно же, все это продуть и после этого уже закручивать сами пробки. И тогда он готов к установке. Ну, а теперь подготовка набивки к установке. Я вот так ее изгибаю. Разрезали пополам. И молотком вот так стучу по этому краю, чтобы у нас получился как бы конус. Сейчас мы посмотрим. Вот смотрите, видите, как бы здесь тоньше, видите, а здесь шире. Для чего? Для того, чтобы хорошо можно было установить корпус. Сейчас мы посмотрим. А теперь смотрим. Устанавливаем набивку. Она у нас уже на конус. Вот руками установили
так, чтобы равномерно выступание с обеих сторон одинаковое. И потом берем деревяшку круглую и вот так молотком по кругу, чтобы она села на место. Вот так стучим, стучим, стучим. Все, набивка у нас готова. Таким же образом мы и в верхнюю крышку набивку установим. Теперь ее нужно обрезать. И обрезаем мы сейчас посмотрим. И вот смотрим, набивка выступает. Вот здесь выступает на 2-3 миллиметра. Если мы вот так посмотрим. Что на блокове, что и на крышке я так делаю, что выступает. Потом при закручивании оно еще набивку туда продавит и еще плотнее будет сидеть. Теперь мы можем смело устанавливать коленчатый вал. Мы установили вкладыши, смазали моторным маслом вкладыши и коленчатый вал, и сейчас его установим. Перед установкой на коленчатый вал мы устанавливаем опорные шайбы к коленвалу. И сейчас будем теперь устанавливаем коленчатый вал. И устанавливаем по исходной позиции все бугеля, и каждый бугель по отдельности будем установили бугеля, и каждый бугель установили замок к замку, или вот здесь есть выступ, такой выступом наперед. И теперь каждый бугель мы сейчас будем индивидуально затянули и провернули, как себя здесь чувствует вал. И только уже после того, как все бугеля будут затянуты, тогда мы уже закручиваем крышку набивки. Итак, поехали. Затяжку мы проводим с помощью диаметрического ключа. Выставляем на 11 и килограмм на метр. И ключом есть, зафиксирован. Следующий. И каждый раз при затяжке мы проверяем, проворачивается ли коленчатый вал. Если он будет туго проворачиваться, значит мы этот бугель откручиваем, либо шабриком будем вкладыш немножко почищать, либо под бугель подкладывать фольгу, так как при разборке я обнаружил. Итак, смотрите, у нас походу серьезная проблемка. Проблемка вот такая вот, смотрите, видите? Как только я начал диаметричным ключом затягивать, даже до десятки не дошло, а шпилька легко вышла. Стянула резьбу на блоку. А это из-за того, что, смотрите, видите, шпильки насколько высоко выступают. Я все уже затянул. Только две было. Вот эту шпильку я докрутил до конца. И эту тоже докрутил до конца, но ее все равно вытянуло. А эта шпилька, ключ срабатывает на 10. И какой же выход из такой ситуации? Шпилька каленая, нужно специальный металл. И вот вышел я из положения. Сначала хотел вот болт для прикручивания головки. Мне кажется, что СМД или МТЗ. И шпилька тоже от трактора головки. Вот не помню точно, или СМД. И вот я проточил. Здесь резьба на 14. Я ее лерочкой прогнал, потому как в токарном станке я зажимал и нарезал здесь резьбу. Лерка спищала, но резьбу нарезалась. И сейчас у нас задача взять на 14 мечик. И здесь нарезать резьбу. Конечно, перед этим нужно еще сверлом туда просверлить для нужного размера. И потом мы уже вкрутим эту шпильку. И проблема будет решена. Вот шаг за шагом мы помаленьку эти проблемы решаем. Ага, смотрите, здесь даже по бугелю видно, как выстучило. Эта шпилька была уже давно сорвана. И на одном болту бугель держался. Итак, продолжаем далее. Сейчас мы его установим и... Следующий у нас этап работы. Теперь, когда мы все скрутили, проверяем
как у нас проворачивается коленчатый вал. Он из-за того, что набивку прижала, немножко он должен пока идти. И еще такой маленький нюансик. Смотрите, мы мячика удлинили, чтобы нам было удобно там нарезать резьбу. И нарезали только первым. Вторым не надо, достаточно первый, потому что если второй, шпилька будет слабо сидеть. Эта шпилька, она хорошая, просто она уже на себя взяла весь алюминиевый блок. И внутри отверстия, вот если на 14, я просто взял гайку, измерил, и у нас 12 на 12 отверстий. Вот так, чтобы по-быстрому. И теперь устанавливаем переднюю крышку и набивку. Вот крышку с набивкой. Мы крышку с набивкой установили, и чтобы нам установить переднюю крышку, нужно все шестерни установить на место. Для этого, чтобы для удобства, чтобы не нагибаться, мы сейчас в нужное положение блок установим и приступим устанавливать вот все эти шестерни. Шестерни распредвала и коленчатого вала. И они будут устанавливаться с помощью съемника, с помощью которого я и снимал. Сейчас мы посмотрим. Вот смотрите, я пока крышку шестерню, то есть распредвала снял, чтобы она не мешала. И вот мы на коленчатый вал прикручиваем этот весь, с помощью которого снимали, устанавливаем приставочку такую, закручиваем винт. И сейчас таким образом запрессуем саму шестерню коленчатого вала. И затянем до самого упора и проверим осевой люфт коленчатого вала. Все готово. И сейчас посмотрим, как мы устанавливаем шестерню распределительного вала. Шестерню распределительного вала мы устанавливаем аналогичным образом. Вот тот же съемник, с помощью которого мы снимали, мы с обратной стороны на 12 мелкая резьба закручиваем этот винт. Он как и выпрессовыватель, так и запрессовыватель служит. И сейчас мы устанавливаем тот же прибор и таким же образом закручиваем до упора, пока шестерня распредвала не запрессуется. Это шестерня распредвала пластмассовая. Здесь удары молотка неуместны. Это не текстолит. Здесь она может разлететься. И также до самого конца запрессуем. И обязательно после всего этого проверить, совпадают ли метки. Да. Мы также сможем посмотреть, таким образом, не люфтит ли здесь распредвал. А он не люфтит. Если есть люфт, там между шестерней распредвала и самим распредвалом есть колечко. Если люфт, значит это колечко нужно подпиливать, и таким образом люфт убирается. А теперь проверяем метки. Метки у нас все с метками, все нормально. Теперь нам осталось установить маслоотбойную шайбу, установить эксцентрик противовесом и все это закрутить, и тогда уже мы можем смело устанавливать переднюю крышку двигателя. Ну а теперь смотрим. Вот крышку мы установили, и что нам осталось сделать? Осталось установить поршневую группу, установить головки. Конечно же, поршневую нужно сделать развесовку, каждый шатун обозначить, так как в первой части я рассказывал, там нет обозначения вовсе. И конечно же, вот у нас головка одна прошлифована, готовая, а другая головка уже стоит на стенде для снятия направляющих втулок и установки, а также для полного ремонта головки. Вот когда мы все это сделаем, тогда можно будет и устанавливать головки на блок. Но их же нужно еще и
посадочные места отреставрировать. Помните, там вмятины, где гайками прикручивается головка. Но все это мы будем рассматривать в следующей части. Всем мира, всем добра. Бывайте здоровенькими. Крышку мы установили, и я забыл рассказать об одном очень важном моменте. Вот сальник, когда я сальник устанавливаю, вот я другой сальник новый взял, чтобы показать. Я обязательно по кругу сальник смазываю герметиком. Либо сальник, либо посадочное место. Потому что сальник запрессован в металлическую обойму, и обойма к корпусу алюминию неплотно пристает, и возможно потекание масла. Поэтому обязательно нужно герметикум. Так далее. Осталось еще пол работы. Половину мы уже сделали, но следующая половина будет в следующей части. Вот, собственно, и все. Всем мира, всем добра. Бывайте здоровенькими.